Новелла «Ветер перемен». Во что ты веришь, человек? Придумал ты себе пространство, где плохо, хорошо живет в сознании твоем. И борешься ты с этим образцом, а он внутри тебя. Не видишь ты простого, что ты божественный потенциал, любовь Отца и Матери Земли. Неужто думаешь, что эти два потока во вражде живут? Вражда внутри тебя. Ты выбрал этот опыт для расширения сознания, где проживаешь ты познание всех этих форм реальности. И если выбираешь ты себя, идешь ты вглубь, я есть причина этой жизни, что есть вокруг, то станешь ты осознанно взрослеть и шаг за шагом выбирать, что хочешь, идя к Творцу, ребенком Бога себя считая. И чувствовать начнешь принятие себя и высших форм любви, что есть у мира для тебя. И принял я решение разворот свой сделать к познанию себя. Смотрю я на жизнь глазами ребенка. Я вижу во всем совершенство. Играя учусь я свободе своей. Я взрослею, жизнь проживаю, ребенку внутри давая возможность любить и творить. И сколько мне лет, я не помню. Мой фокус на жизни, на ее красоте. Учусь, познавая я себя, те новые формы, где я раскрываю свободу. Идет интеграция знаний и опыта в целом. И жизнь предлагает расшириться вновь. Ведь жизнь бесконечна, наполнена смыслом, желаниями душ. И запах цветов привносит все в новые краски и звуки свободы. Любить я могу все, что есть,